В рамках месячника оборонно-массовой и военно-патриотической работы в школе номер 30 станицы Петровской прошел фестиваль солдатской песни. Конкурс проходил под лозунгом «Помним, гордимся, чтим». Каждый класс образовательного учреждения подготовил инсценированное исполнение песни, посвященной армии и флоту. Ребята с воодушевлением исполнили песни военных лет «В землянке», «Катюша», «Майский вальс», а также песни об армии «Идет солдат по городу», «Служу России» и другие. В качестве жюри выступили почетные гости праздника, участники боевых действий в Афганистане и казаки Петровского станичного казачьего общества. Лучшими были признаны песни в исполнении 2, 7 и 8 классов. Все участники фестиваля получили в награду грамоты и бурные аплодисменты зрителей. Анна Монастыренко, Георгий Калинин, программа «События».